Так, всем добренько. Короче, ребятки, берем вот так вот, выкручиваем гайку, выталкиваем вал и обильно смазкой туда забрызгиваем, короче, обильно смазку. И вот этот стук, помните, я вам рассказывал про него, он уходит, короче. Короче, проблема не в гранатах, не во внутренних, не во внешних, а проблема просто вот вал, короче, начинает люфтить в ступице, получается, и щелкает. Сейчас мы смазочку вот эту загоняем туда, затягиваем, и все, щелканье проходит. Так что вот такая тема. Имейте в виду. Сейчас с другой стороны тоже выкрутим. Мы сейчас выкрутили, смазку туда залили, опустили машину, попробовали. Она как бы перестала щелкать, но местами все равно вот после стоянки как будто вот сразу, когда вперед-назад ездишь, не щелкает, а когда чуть постоит машина, щелканье происходит. Но сейчас вот еще раз выкрутили колесо и пообильнее туда прям залили эту смазку. И посмотрим сейчас, что будет. Короче, эта проблема не с гранатами, 100%. Это просто вот шлицы в ступицах щелкают. Износ идет и начинает щелкать. Эту сторону сейчас тоже снимем. Но с этой стороны не щелка, только слева щелка. Ну тут тоже, ну да, контрольный взбрызг туда сделаем тоже. Медной смазки. Взбрызг. Чтобы на всякий случай. В общем, и потом поеду сейчас, вам дам обратную связь, как на дороге себя будет чувствовать. Вот она, камерка подсматривает за нами. Короче, как-то так. Тут все четенько. Защита все четенько. Днище давайте покажу вам. Ну, короче, тут все нормально. Вся ходовка сейчас в идеале. Ничего не гремит, не стучит. Защита у меня придет. По-моему, она уже пришла. Ну, надо будет сейчас посмотреть. На почту пришла, не пришла. Проверить. Поэтому по треку, по номеру. Вот. Все, сейчас слева набрызгали, справа тоже набрызгаем. И все. Тут тоже подсматривает желание камеры. Оп, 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 оп. Как-то так. Как-то так. Так, вторая сторона. А, ты уже выкрутил? А, нет еще. Короче, выкручиваем. Выкручиваем. И сюда тоже сейчас набрызжем. Ну так, по-хорошему, конечно, бы полностью снять ее, да? Вытереть старую и новую чисто. Да, так нормально. Думаешь? Ну, так бы было бы 100% уже. Друг на друга накладываться же. Но тут видишь, что чтобы ее полностью достать, тут надо разбирать эти амортизаторы, да, стойку, да, снимать. Шар его снимать, да что. Короче, вот так надавливаем туда, она проваливается. И туда набрызгиваем эту медную смазку. А куда Игорь убежал? Какой был? Который зашит. Который там под дверью? Да. Ну. Может, еще больше или смысла нет? Да, еще. Да? Короче, и медная смазка, и алюминиевый, и какой только уже мы туда это все, чтобы ничего, чтоб не ржавело, чтобы все обильно было смазано. Вот лакера пластиковые, все четенько, все на месте. Вот так вот смотрится все аккуратненько. Брызговичочки. Все чинненько, все бомба, короче.
Осталось только затонировать тачку в круг. И все. И это. И проставки на задние колеса поставить. Да? У вас случайно нету проставок каких-нибудь? Чтоб бомбануть, чтоб спорткар сделать из него. Ай, блин. Чтоб шире жопа была еще. Ладно, короче, защиту потом приеду поставлю и буду еще баллоны, наверное, газовые эти. Ну, не баллоны, пневмо. Воткну в пружины. Чуть-чуть вот на сантиметр бы попу поднять. Потому что у меня, когда дети садятся, жена садится, прям просаживается жопа. Чувствуются пружинки уже это, чуть-чуть подустали. Надо им жизнь облегчить баллончиками. Ладно, сейчас выйду. Поеду и посмотрим, что там, как там. Покажу, если что, вам. Щелкайте, щелкайте. Короче, ребятки, так и не уходит это щелканье. Вот сейчас дал вперед, а назад, сейчас вперед. Видите, щелк. Щелк, слышите? Щелк. Щелк, слышите вот? Щелк. Щелк. Щелк, слышали? Щелк, слышали? Ой, не знаю, блин. Ну, это 100% не гранаты. Это вот в ступицах щелкает. Но надо, наверное, все-таки не эту смазку, вот, имеется в виду, забрызгивать туда жидкую такую, а что-то густое, короче. Скорее всего. Типа солидола какого-нибудь. Ну, вот сейчас пошел смотреть на смазку. Какую-нибудь другую, густую. Попробуем снять ступицу. Снять прям ее. Почистить от вот этой смазки, от медной, да что, полностью на сухую все почистить и забить, ну и смазать густой какой-нибудь смазкой и попробуем, что получится. Пока только такой вот, пока только так, непонятно, что такое. Ну, щелкает, также щелкает, вот сейчас еще раз покажу. Вот видите, на тормоз нажимаю. Вот видите, на тормоз нажимаю, щелка не происходит. Все? Короче, он у корейцев, говорят, наоборот, выбить не могут вот этот шток, шрус со ступицы, аж под прессом, короче, ее достают. А тут он чуть пальцем толканул, она уходит сразу. Ну, короче, неплотно она сидит. Сейчас попробуем открутить вот эти два болта, вытащить ступицу, вытянуть, полностью ее протереть насухо и забить вот этой смазкой. Вон той густой смазкой, короче. Короче, как-то так. Ладно, доберемся до туда, я вам покажу. Так, короче, достаем. Да, аккуратнее с этой штукой. Со шлангом с этим. Он высовывается, но туговато. Ну, высовывается. Так, выскочил. Вот он. Короче, сейчас мы его будем... Его надо обтереть. Ну, недолго, в принципе, я думал, дольше возиться будем. Может, колесо покрутить-то? Чтобы это провернулось, надо. Что, кручу? Давай. Еще? Да. Надо прям насухо ее, чтобы не осталось этой старой смазки там. И вот эту густяночку забить. А ты прям промыть хочешь, так? Да. Что, еще раз провернуть?
Поворачивай. Стоп. Давай. Все, хорош. Офигеть, прям так что ли ты? Смазывали, все смыли обратно. Короче, вот так вот. Какая смазка лучше, да? Ну, я думаю, это будет гуще, думаю, лучше будет. А что там вообще пишется в интернете? Вот медный, говорю. Медный просто и уходит. Кто медный, кто любой пластичный, и все. А почему у нас не уходит-то, блин? Ну, может, зазоры большие. Блин. Напрягает меня это, короче. Ездишь и щелкаешь, как этот. Вот это у меня 4-й лиф. Первый раз так. На других не было вообще такого. Ну вот Денис говорил, у меня знакомый, он тоже их возит. Часто, говорит, приходит с щелканием с этим. Просто, говорит, забиваешь смазку и все. И проходит. Гайку просто выкручивают, говорит, брызгают, вот как мы сейчас сделали. И уходит. А у нас не уходит, блин, нам приходится смазывать. Жестко и обильно, короче. Вот эта смазка, видите, такая какая-то голубая, синяя. Это что такое вообще? Солидол типа? Нет, пластичная смазка. Противозадирная, термостойкая. Ну, термостойкая еще. Ну, короче, ребятки, так попробуем. Нанесем. Смотрим, что получится. Поворачивай-то. Так, ладно, поворачиваем. Кручу? Да. Хорош. Угу. Поворачивай. Хорош. Как будто задеваешь, что ли, эта штука. Чуть-чуть отогнуть ее. Что, поворачивать нет больше? Нет, все. Все? Что, типа одеваем обратно? И там сделаем. Господи, благослови, чтобы это все смазалось и не щелкало больше. У меня уже это все, я уже молиться начинаю. Уже. Я должен... Так, все, воткнули обратно. Ставим болты. Это про шланг не забыл? Шланг забыл. Да, вот его просунуть надо, ну, аккуратненько. Это получается этот АБС дает. Угу. Шланг АБС. Ну, в прошлый раз ты вот этой смазкой просто смазал. Но она, видишь, жидкая, может, из этого или что, не помогла она как будто нам. Короче, сейчас он колесо собирает и пробуем еще раз. Надеюсь, что пройдет уже. Если сейчас не пройдет, то я уже ничего не буду делать, пофиг, буду так и ездить. Ладно, сейчас собираем все обратно и. Что, подкинуть, нет?
вентилятор раздувает. Килограмм смазки, блин. Блин. Хоть бы помогло, блин. Аж снаружи все, короче. Килограмм смазки, блин. Реально. Реально килограмм смазки. Так, все, болты затянул, да? Да. Все четенько. Сейчас будем затягивать. Вот так вот прям жестко, короче. Ой, жестко прям. Что-то кренить не будем. Давай попробуем потом. Я надеюсь, больше разбирать не будем уже все. Ну его нафиг. Сколько можно уже. Опа. Так, ладно. Сейчас соберем, сядем за руль и еще раз посмотрим. Так, ну что, дубль 5 или 6 уже. Я не знаю уже, какой это дубль будет сейчас. Сейчас посмотрим. Жестко, короче. Господи, пускай уже перестанет все это шуметь. Выключаем все. Блин, да что такое, а? Нафиг оно стучит-то? Ну, лицевая часть. Вперед. Может, это все-таки не ступится? Ступится, ступится. Да? Почему щелкает-то? Такое ощущение, как будто это не ступится. Ступится, ступится. Ступится, да? Первый раз сделали, лучше было, 100 раз надо было оставлять. Давай это сейчас зафигачим сейчас так же. А что ты хочешь сейчас сделать? Первый раз так же достанем ее и с двух сторон промажем. Чем? Жидким, что ли, этим? Нет, вон это медяшка или алюминий. Жесть, короче, блин. Не понимаю я, что происходит уже с машиной, почему она это... Либо граната, либо ступится, больше не знаю. Короче, ребят, ничего не помогает. Похоже, до того сильно убитые. Либо в ступице, короче. Вот сейчас решили мы опять алюминиевую смазку эту набрызгать. Либо в ступице уже шлицы убитые, либо на самом приводе на гранате уже до того убитые шлицы, что просто это ничего не помогает уже. Никакая смазка. Сейчас вот алюминиевую еще набрызжем и все уже. Если не поможет, то все, забудем про это. Потом уже только или менять ступицу, или менять гранату. Ну, вал имеется в виду. Все, больше тут ничего не сделать, короче. Или просто плюнуть на это и ездить с этим щелканием, короче. Как-то так. Ладно, смазку сейчас эту алюминиевую забьем, закрутим. Что будет, то будет. Вариантов нет. Короче, мы решили прям большой-большой рычаг и прям сильно-сильно затянуть эту гайку, чтобы уж максимально все. Ой, офигеть. Гнется ключ, по-моему. Он всегда гнет. Тогда закрени сразу же, разбирать не будем уже, пофиг уже. Щелкать будет, не будет. Уже насрать мне уже, короче. То я время занимаю ваше и свое, нафиг, надо уже. Просто уже. А, слышишь, а может это не здесь щелкает, а вот здесь вот? Не, тут у тебя прижимается колесом, ты что, шпильки же. Думаешь?
Может, это сам этот барабан, этот диск? Он не может так щелкать? Он притягивается 5 болтами. Ты что? Блин. А вдруг плохо притягивается? Да, конечно. Колесо туда отвалилось. Ага. Короче, ребятки, вот такая история. Надоела она мне уже эта история, короче. Ладно, сейчас затягиваем, опускаем, еще раз пробуем. Нет, да, и все, уезжаем уже. С тазиками это проще, у нас стоишь 4 гранаты, там, если решить ступиться. Угу. Бывает же такое на даче, принес там пару 10 штук, 8 из них просаженных изначально в заводе. Ну. Сейчас поехали, буду здесь, да? Я сейчас выезжаю сразу, да уезжаю уже. Конечно, а что тут еще делать-то? Просто тут уже делать нечего. Сжечь? Да, ты можешь жечь. Эти тоже может стаканы, если ждете вы. Они, ну да. Дрова. Так. Выключаем звук, чтобы не мешал. Выключаем печку и пробуем трогаться назад. И посмотрим, что будет. Правую сторону аккуратно смотри. А? Правую сторону аккуратно смотри. А что там? Граната стоит. А, вижу. Ну-ка. Не, щелкает так же. Да, так же щелкает. Либо граната, либо... Короче, либо граната, либо ступица уже убитая, все. Ребятки. Ладно, я уехал. Ага, если что, напишите. Что там, как там, мало ли. Короче, вот такие пироги, ребятки. Стук так и не ушел, и мне уже на него пофиг уже. Пускай он стучит, что ему надо там. Потому что зимой не стучало, видимо, зимой на холоде сужается же металл. Может, ступица, как бы, да, сузилась, как бы, и вот этот люфт уменьшился. И я зимой не так сильно слышал. Но летом, вот сейчас на ходу еду, его не слышно. Может, смазка сейчас разойдется. Ну, короче, вариант какой? Или уже ступицу менять, от того, что в ступице уже раздолбано там все вот эти шлицы. Или на гранате вот этот вал. Наружный вал, вот этот гранату с наружным валом менять. Чтобы уже, ну, добить этот момент, как бы, да, чтобы убрать вот эти все звуки. Вот как-то так. Больше я никаких вариантов не вижу, короче. Все, выезжаем. Сейчас включу этот Е-педаль и посмотрим. Б-режим еще до кучи. И эко включу. И посмотрим сейчас, что будет. Опа, нету щелчков, ребят. Потому что у меня на эко-режиме уже щелкало. Когда отпускаешь газ даешь, щелкало. Ну, может оно, конечно, сейчас уменьшится чуть-чуть, потому что мы там обильно же смазали смазку. Но, как бы, чтобы совсем от этого избавиться, тут, я говорю, надо менять или ступицу уже, потому что, скорее всего, на самой ступице. Нету щелкания, прикиньте. Не слышу я. Сбрасываю, даю газ. Сбрасываю, даю газ. Нету. Ушел стук. А нет, появился опять тут. Или нет ли? Нету. На Е-педали я не чувствую. Раньше чувствовал. Сейчас на Е-педали нету этого звука. Ну, короче, момент такой, ребят. Если смазали и стук прошел, это хорошо. Если смазали и стук не прошел, надо что-то делать. Или ступицу менять, на ступице шлицы навернулись уже до конца. Или на валу уже, на наружной гранате. Ну, вот вал, который идет.
его менять. Но вот сейчас я еду, вот, отпускаю газ. Нету. Рекуперация мощная прям. Видите, нету. Все. На ходу не чувствую я сейчас. Но на месте, когда вперед-назад, вот в гараже, наверное, слышали, то был стук этот. Сейчас не чувствую. Короче, самое главное, потому что меня это напрягало на Е-педали. Я прям еду на Е-педали, и он щелк, газ даешь, щелкает, отпускаешь, щелкает, короче. Сейчас ушел звук этот, щелканье, это ушло. Слава богу. Потому что я из-за этого Е-педаль-то не особо любил, потому что на Е-педали у меня постоянно начинало это ступиться, щелкать, короче. И сейчас вот, все, газ отпустил. Блин. Ну ладно, хоть не меньше стало. Ну, по крайней мере, на Е-педали я сейчас не слышу. А прям слышно было. Короче. На Е-педали. Вот на Е-педали удобно. Ногу отпустил от газа, машина запарканулась. И никуда не едет. Газ даешь, она трогается. Отпускаешь, встает. Блин, удобно, конечно, Е-педаль. Удобная эта вещь. Вот. Ну, не всем нравится. Но вот мне, говорю, она не нравилась из-за того, что щелкало еще. Вот, когда ты ездишь на Е-педали, щелкает прям. Сейчас перестало щелкать. Не слышу я. Сейчас там передо мной лиф едет. Беленький. Номер не увидел какой. Парнишка машет рукой, говорит, я, говорит, за тобой слежу, говорит, на ютубе. Привет тебе. Вот он, сейчас я его обгоню. Короче, это... Салют вам, пацаны, все, кто смотрит меня, спасибо огромное. Спасибо, что смотрите, поддерживаете мой YouTube канал. Прям спасибо вам от души душевно. Так, ну все, пацаны, короче, сейчас я всяко разно экспериментировал и тормозил, и, видимо, смазка разошлась, стук ушел, ребята. Вот это щелканье ушло. Знаете, какой момент я обратил внимание? Мы с утра смазывали медной смазкой, щелкало. Потом мы разобрали, получается, полностью насухо, а какой-то синей смазкой там обильно смазали, стук не прошел. Но потом мы сняли опять гайку, опять выдавили этот вал и набрызгали алюминиевую смазку, именно алюминиевую, и стук прошел, ребят. Короче, если вы это делаете, то, ну, забрызгивайте, да, то забрызгивайте алюминиевой смазкой. Она реально, вот я сейчас вот на Е-педали еду, вот Е-педаль включена, да, у меня раньше на Е-педали трогаешься, тормозишь, щелкало. Сейчас все, вот я газанул, отпустил, не щелкает, ребят. Короче, именно алюминиевая смазка, она дает эффект. Медная не дает, солидол, вот этот, который мы там набрызгали, не дает. А алюминиевая смазка дала эффект, короче. Так что как-то так, все. Ладно, все, давайте, ребят, всем добра, бабла, позитивчика. Спасибо, что смотрите меня. Вот, подпишитесь на мой YouTube канал. Вот, в закрепленном комментарии под видео оставлю ссылочку на телеграм-группу. Если есть вопросы по покупке автомобилей с аукционов Японии, Кореи, Китая, то обращайтесь. Ладно, все, ребятки, все. Всем добра, бабла, позитива. Всех обнял, приподнял, покружил, поставил. Все, давайте, пока. Все, я поехал по работе двигаться. Шаурма, огонь.